Вот так, неожиданно у нас наступила зима. За считанные часы все покрылось слоем мокрого снега. И глядя на все это осенне-зимнее великолепие, очень захотелось чего-то теплого, согревающего и даже обжигающего. Для этой работы я взяла референс с интернета. Уж больно сильно он мне понравился. Работая с фотореференсом, наша задача – это не скопировать полностью картинку, а запечатлеть ту эмоцию, атмосферу и характер, который она несет. Что я сейчас и сделаю. Всем приятного просмотра!